Петербургский дом выступает в романе как общая сцена, амфитеатр, на котором разыгрываются судьбы жильцов. Смутное, беспокойное время гражданской войны навсегда изменяет этих людей и главного героя, гимназиста Павла Маркушина. В 1933 году роман под заглавием «Дом пытки» был представлен на международный литературный конкурс на лучший роман, описывающий психологию большевизма и разрушения, производимой в семье, стране и обществе, с точки зрения вековых традиций, созданных христианской доктриной и моралью. Через 3 года был объявлен результат, где роману И. Лукаша присуждалась 2-я премия – 20 тысяч франков. Однако накануне вручения премии на собрании в католическом институте в Париже под председательством кардинала Бодрильяра результаты конкурса были пересмотрены, и роман И. Лукаша вместе с романом Т. Таманина «Отечество», 3-я премия, были исключены из списка лауреатов с формулировкой, что в обоих романах христианская мораль слишком растворена в славянском мистицизме. Война уже вошла в медлительную жизнь людей, но о ней еще судили по старым журналам. Еще Полу верилось, что война может быть теперь в наше время. Где-нибудь на Востоке, на случай усмирения в Китае, держали солдат в барашковых шапках для охраны границ. Но никакой настоящей войны с Россией ни у кого не может быть. Россия больше и сильнее всех на свете. Что из того, что потерпела поражение от японцев, и если кто ее тронет, она вся подымется, все миллионы ее православных серых героев. Никто не сомневался, что Россия победит. И больше было любопытства, чем тревоги. Что же такое получится, если война уже началась?